The Darkness — это игра тяжелой судьбы. Она вышла в уже далеком 2007 году и рассказывала историю Джеки Эстакада, мафиозного киллера, который пробуждает в себе древнюю силу под названием Тьма и активно использует ее в своих мафиозных разборках. И казалось бы, в свое время ее тепло приняли, она хорошо продалась, так в чем же проблема? Во всем остальном. Во-первых, она вышла только на третий PlayStation и Xbox 360. И больше ни на чем. Даже по сей день. В итоге либо ищи где-нибудь на Авито сплошные раритеты по доступным Ух, сука. либо расчехляй эмуляторы. Другого способа поиграть в нее нет. Во-вторых, у нее так и не случилось официальной локализации. Во многом из-за всего этого в СНГ ее пропустило абсолютное большинство. Вот вторая часть уже и вышла на ПК и получила перевод, даже с озвучкой. И с ней у нас, в принципе, знакомо больше людей. Ну из этого вытекает в-третьих. Сиквел вышел аж спустя 4 года, делали его совершенно другие люди, и это очень заметно в плохом смысле. В итоге по всему миру ее приняли намного холоднее, DLC, которые были в планах, из этих планов сразу вылетели, а франшиза по сути заморожена, и ничего толкового с ней не происходит уже много-много лет. В итоге сейчас про нее вспоминают примерно никогда, а конкретно про первую часть еще реже. И мне очень печально от этого факта. Теперь я очень хочу рассказать вам, что из себя представлял первый The Darkness. Ну, потому что, чё мне одному грустить, что ли, в конце концов, как бы... А канал мне зачем? Видит бог, я просто хотел расчехлить эмулятор и закрыть старый гештальт. Я просто искал медь, но нашел золото. The Darkness оказался чем угодно, но не тем, чего я от него ожидал. Притом в каждом аспекте. Я говорю это в самом хорошем смысле из всех возможных. Это безумно атмосферное, на сегодняшний день непривычно искренняя, невероятно замороченная и во многом уникальная вещь. И как мне кажется, забывать подобные проекты нельзя. Присаживайтесь поудобнее, ведь сегодня я расскажу вам об одном из самых душевных сюжетных шутеров, что я когда-либо видел. Предупреждаю сразу, от моего рассказа многим может стать так же печально, как и мне, потому что так игры не делают уже давно. Но если чувство несправедливости возьмет верх, то главное помни, исправить ситуацию всегда можно своими руками, главное знать как. А поможет вам в этом курс разработчик игр на Unity Pro от онлайн-школы Skill Factory. Во-первых, из знаний тебе потребуется только владение мышкой и клавиатурой. Курс подойдет как новичкам, которые решили получить профессию разработчика игр с нуля, так и тем, кто уже давно в индустрии игр, но хотел бы перейти в разработку или получить более комплексное понимание о том, как создать игру. Движок Unity прост в освоении, первый по популярности в мире и к тому же кроссплатформенный. На нем делают большинство мобильных игр и инди-проектов. Superhot, Pathfinder Kingmaker, Beat Saber и многие известные тебе проекты сделаны именно на Unity. Во-вторых, ты научишься качественно программировать на C#, изучишь основы 3D-моделирования и асинхронное программирование, изучишь продвинутый Unity и сможешь создавать собственную игру и вывести ее на рынок. В-третьих, под руководством опытных менторов из индустрии к окончанию обучения ты создашь 7 игр для своего портфолио. 3D-платформер, Space Shooter, 3D-гонку, Tower Defense, многопользовательские танки, 3D-шный сайфайный шутер от первого лица и твою собственную игру в твоем любимом жанре. Ну и наконец, у Skill Factory есть карьерный центр, который помогает с трудоустройством. А трудоустроиться разработчиком на Unity ты скорее всего захочешь. Средняя зарплата у таких специалистов в России 120 тысяч рублей. В общем, времени зря не теряем, переходим по ссылке в описании и учимся новому, интересному и прибыльному делу. А по промокоду G тебя ждет скидка на курс в 45%, а при полной оплате в 50%. Первое, что замечаешь в The Darkness, это то, как очень странно она играется. Технически это шутер от первого лица, и вот что мы делаем в таких играх? Ну, самый первый очевидный ответ — прицеливаемся и стреляем. В этом ведь вся суть — перестрелять противника быстрее, чем они тебя. Это база, так ведь? Ну, и да, и нет. Вместо прицеливания здесь вот такое приближение, но даже им можно не пользоваться. Джеки замечательно нацеливается и без тебя, притом на любых дистанциях. Серьезно, это самая лютая автодоводка из всех, что я видел. И дело не в том, что игровые консольщики попасть не могут. Я почти уверен, что именно под такую автонаводку оно и дизайнилось, потому что Джеки управляется не как крутой мафиозный киллер, а как сраный танк, который катается в кисельном болоте. И камеры это тоже касается. У меня стойкое ощущение, что они не пытались задизайнить
подстроенить геймплей под вот этот вышеописанный процесс. Но может быть, если АИМ так сильно не тестируется, то тогда суть не в самой стрельбе, а в менеджменте патронов, подборе каждого типа вооружения под ситуацию и так далее и тому подобное. Ну, знаете, как в Wolfenstein или Думе. И ответ снова отрицательный. Принципиальной разницы между вооружением нет. Ну, только дробовики выделяются, потому что они эффективнее в упор, но почти бесполезны, когда враг отходит на 2 шага назад. В остальном, пользуйся чем хочешь. Можешь хоть с парными пистолетами проходить от начала и до конца. Джеки сам будет их перебирать, решать, какие конкретно он будет использовать, в какой руке и так далее. Главное, не забывай подбирать их с врагов. И нет, следить за количеством патронов тоже не нужно, ведь с врагов их сыпется предостаточно. А одна из способностей тьмы — это буквально дать тебе 2 ствола с бесконечным боезапасом. Я где-то добрую треть прохождения даже не знал, что здесь есть отдельная кнопка перезарядки, потому что... А зачем она вообще? Перезарядки быстрые, почти моментальные, а вот оставшиеся в магазине или в пистолете патроны Джеки выбрасывает и подобрать обратно не может. И вот здесь получается такая забавная вещь. В итоге мы имеем шутер от первого лица, в котором тебе не нужно целиться, не нужно перебирать вооружение, не нужно следить за патронами. Встает закономерный вопрос: как и зачем в это играть? Ну, в смысле, вот эти казни в упор, конечно, приятные, змейки там смачно делают клац-клац, но где здесь геймплей? Вот в чем суть? В чем челлендж? На самом деле ничего странного во всем вот вышеописанном нет. 2000-е были удивительным временем, когда шутеры все еще массово прокладывали себе дорогу на консольный рынок. Но Call of Duty тогда еще не закрепился как абсолютный король продаж, которого во всем нужно копировать. И каждая студия пыталась переизобретать жанр как умеет. В итоге мы имеем очень много не похожих друг на друга проектов. Ну то есть ощущения от разных механик, геймплейные акценты, даже схемы управления у них могли кардинально отличаться. В отличие от сегодняшней стандартизированной раскладки, которую, опять же, догадайтесь, кто нам принес. Вот и Starbreeze попытались, и получилось по-своему. Да, они почти полностью выкинули многие привычные элементы, но это не значит, что они не дали ничего взамен. Во-первых, пули здесь вылетают не из самого центра экрана, как в большинстве случаев, а непосредственно из самого ствола. Ну то есть ты можешь четко видеть цель, но если между твоей рукой и целью есть препятствие, пуля останется именно в нем. Но руки у Джеки не стоят на месте. Их положение имеет что-то около хренолеона вариаций относительно того, что сейчас перед ним. И если приноровиться к их поведению, то можно мутить очень много всяких приколов, ну там, вроде стрельбы по-сомалийски. Во-вторых, несмотря на все вышесказанное, стреляться здесь все еще тяжело, особенно поначалу. Да, враги отлетают с 2-3 пуль, но и ты не особо живучий. Даже на среднем уровне сложности любой враг, заставший тебя врасплох, скорее всего отправит на чекпоинт. Ну и в-третьих, у нас есть способности тьмы, которые на первый взгляд просто дополняют стрельбу, как обычно в этих ваших шутерах со способностями. Но здесь все наоборот. Игра очень активно склоняет тебя к их использованию. До такой степени, что ты будешь по много раз умирать на некоторых моментах, которые, очевидно, для этого не задуманы, если будешь упрямиться и пытаться играть в Darkness, как в любой привычный нам сегодня шутан. И чем больше ты их используешь, тем больше понимаешь, насколько эти способности разноплановые. Тентакли можно не только в специальных местах тяжелые предметы таскать, но еще и ваншотить врагов вблизи, или там, не знаю, свет вырубать, не привлекая внимания выстрелами. Черная дыра, конечно, немного имбовая, но спамить ею смысла нет. Радиус применения у нее не сильно большой, а после первого раза враги часто стараются особо не кучковаться. Зато можно эффективно выцеплять ею врагов там со щитами или из укрытий. Змейка, которая на первый взгляд нужна только для решения загадок, на деле вообще может по стелсу размесить целую толпу врагов по одному. Она даже патроны вам с них принесет. Только вот если ее заметят, то потом будут выцеливать быстрее, поэтому лучше всего эта схема работает в сочетании с каким-нибудь призванным миньоном для отвлечения внимания. И вот таких нетривиальных применений, способностей, каких-то, не знаю, скрытых механик у разных возможностей миньонов в The Darkness, в принципе, довольно много. Ну, то есть, я прошел ее полностью, но я не уверен, что я раскрыл вообще все, что в ней есть с точки зрения геймплея. Миньоны, кстати, это вообще сказка. У каждого свое применение, уникальный внешний облик, иногда даже уникальное поведение. И лично мой любимчик — это Ганнер. Потому что, вы посмотрите на него, его ж как будто из Вьетнама выцепили. А я просто Вьетнам очень сильно обожаю, да, наверное, поэтому. Ну и плюс еще реплики у него самые базированные.
поведением вот этих вот чертей здесь вообще все очень классно. То есть я очень часто с них кекал. В итоге, с одной стороны, Darkness — это сложная вещь, в которой нужно продумывать свои шаги наперед, а цена каждой ошибки высока. А с другой, она дает добротный такой арсенал возможностей, которые не одно прохождение можно вот как-то изучать полностью и экспериментировать. И вот этот вот тактикульный подход, и вот этот элемент игровой площадки, ну, условно так их назовем, мало того, что друг другу не мешают, так еще и хорошо друг друга дополняют. Раскидывать врагов способностями, конечно, весело, но когда ты понимаешь, что это не просто болванчики, что каждый из них может представлять неиллюзорную опасность, лично для меня это добавляет, знаете, такого ощущения, что их тактически переиграл, вот просто уничтожил как дешевок. И это все в шутане, в котором, напоминаю, даже прицеливаться самостоятельно почти не нужно. Вот уж чего я точно не ожидал. Но такая необычная геймплейная база — это далеко не единственное, чем сегодня удивляет The Darkness. I have left this message in case I don't survive. Beware of the unspeakable green eagle. It lives in the coffee machines. It sends out strange dreams. I'm beginning to suspect what it wants. Complete and utter world domination. From coffee it rises. Beware. Действие The Darkness происходит в Нью-Йорке. И это вторая игра на моей памяти после Vampire the Masquerade Bloodlines, которая настолько же хорошо затягивает тебя в атмосферу своего ночного города и в свою эпоху конца 90-х, начала 2000-х. Ну знаете, это странное время, когда люди пользовались пейджерами, общественными телефонами, телевизоры были пузатенькими, а популярная музыка еще не окончательно скатилась в полное говно. Я вспомнил про Bloodlines не просто так. Darkness тоже очень успешно погружает тебя в свою атмосферу. И способы погружения у этих двоих довольно схожие. Начнем с того, что здесь нет никакого фаст-тревела, никакого маркера на полэкрана, который вот всегда указывает, куда идти, никакой карты с GPS, только вот такая с примерным расположением районов относительно друг друга. Так что ориентироваться и делать всякие штуки придется самостоятельно, вот ручками. Когда тебе говорят, что нужно идти на такую-то улицу в таком-то районе, ты смотришь на вот эту карту, ну во всяком случае поначалу. Если нужный район на выходе из другой станции метро, ты ждешь, пока приедет поезд. Садишься и смотришь катсцену, вот как Джеки едет. Потом по вывескам ищешь нужный тебе выход. Когда выходишь в город, смотришь на таблоид с карты района. Самостоятельно ищешь нужную тебе улицу. Самостоятельно продумываешь свой маршрут. А в процессе самостоятельно ориентируешься по вывескам. И лично я не могу не ценить вот этот вот чистый иммерсив-симовский подход. Когда игра воспринимает меня не как маленького ребенка, которого даже в линейной кишке нужно вести за ручку, а позволяет самостоятельно пораскинуть мозгами. Такой подход из старых игр, если спросите меня, всегда дает хороший такой буст к погружению. Потому что, вот как я не знаю ни одного человека, прошедшего вампиров, который по итогу не найдет любое место там в условной Санта-Монике, вот даже вслепую, так я и не представляю, как можно вот после прохождения The Darkness не начать ориентироваться в местном Нью-Йорке не хуже своего района. Во многом потому, что местный полуоткрытый мир довольно маленький. Всего 2 станции метро с парой-тройкой выходов на другие локации. На самих локациях всего по 2,5 улицы. На этих улицах хватает ориентиров, вот вроде одной единственной баскетбольной площадки, которая находится в одном единственном Чайнатауне. Так что в целом здесь ориентироваться несложно. То есть как-то немножко пораскидывать мозгами и привыкнуть вот к этому окружению нужно, но это не то, чтобы как-то вот сильно напрягает и душит. И в итоге такой подход хорошо работает на общий нарратив, а нарратив работает на восприятие этих локаций. Да, это 2,5 улицы, но про каждую у Джеки есть что рассказать. Он буквально вырос на этих 2,5 улицах. Он знает этот город как свои 5 пальцев, он многое слышал про его историю. И в загрузках между локациями он постоянно стремится поделиться всем этим с нами. At 90 miles an hour, through the Midtown Tunnel, with a guy who can't speak a lick of English, my buddy, Crazy Abdul. А интерес к подобным историям лишний раз подогревает общая колоритность окружения. Вы можете подумать, ну какая нафиг колоритность? Это, блин, Нью-Йорк. Что мы там не видели в этих фильмах, сериалах и вообще везде, где он мелькал? А я отвечу, что в этом вся суть. Обычно нам показывают этот город как вот максимально прилизанный, красивый, опрятный, где даже какие-нибудь там подворотни чище, не знаю, любой условной нашей там площади Ленина. В общем, эдакая романтизированная витрина американского образа жизни. А вот здесь
здешний Нью-Йорк, ну, скажем так, если этот город в Максе Пейне первым вот вам казался помойкой, то вы просто еще не были здесь. Ни одной чистой поверхности, ни одной неразрисованной стены, тесные грязные квартиры, такие же грязные станции метро, тесные улочки с наваленными мусорными мешками. Все это еще и очень плохо освещено по ночам. Серьезно, это лучшая антиреклама Манхэттена из всех, что я видел. Как будто Балабанов снимал, вот только про Штаты. Да, это, конечно, не Самара и не Урюпинск. Однако, даже такие мрачные во всех смыслах локации разработчики смогли наполнить жизнью и каким-то своеобразным уютом. Вот идешь ты, например, по метро, а тут бабушка просит тебя достать какую-то ценность, которую она уронила на пути. Рядом с ней какие-то подростки устраивают танцевальный баттл. Да, это точно начало 2000-х. И им даже можно кинуть мелочевку. А тут старикан ходит, который вот несет полный бред, но впоследствии ты понимаешь, что он вообще-то лор из комиксов тебе спойлерит. Или вот этот чувак со своей отдельной мини-игрой, которого ты найдешь только если поставишь задачу обойти каждый угол этой локации. Сайд-квесты, которых очень немного, но они лучше дают понять, как и чем живут местные. Телевизоры с какой-то гигантской программой телевещания. Серьезно, даже спустя 15 лет вам никто доподлинно не ответит, сколько всего здесь можно посмотреть по телевизору от начала и до конца. Еще раз, каждый фильм или эпизод сериала, который вы видите по телеку, можно посмотреть от начала и до самых титров. И это неплохие фильмы, многие из них вообще классика. Так что залипнуть можно очень легко. Но мое любимое — это телефон. Ты всегда можешь подойти и набрать любой номер самостоятельно. Ну, например, с любой там вывески, которую ты видишь на локации. И я когда в первый раз это увидел, я залип минут на 20, просто вбивая рандомные циферки. И мне каждый раз отвечали что-то новое, зачастую очень веселое. You have reached the hotline for domestically battered men. Unfortunately, the number you're calling from has been blocked from this service. В целом, очень явно акцент идет именно на основную историю. Всех этих деталей не то чтобы очень много, но я все еще удивляюсь от самого факта, что они здесь есть. Это подход из каких-нибудь там Immersive Sim'ов или RPG. Это не что-то, чего ты ожидаешь от линейного сюжетного шутана. Здесь вот прям ощущается, что разработчикам было не впадлу рисовать все эти стёбные постеры, записывать кучу ответов по телефону и в целом наполнять это место жизнью вот по мере своих возможностей. В итоге игровой мир The Darkness совершенно неожиданно может стать одним из самых примечательных в вашей геймерской истории. Да, ты не можешь зайти в каждый дом или дойти до каждого небоскреба, который видишь. Да, здесь нет кучи каких-то вот смешнявых ивентов, которыми в тебя кидают каждые 5 минут. И да, местное окружение не то чтобы располагает к желанию здесь жить. Или вообще к желанию жить. Но Нью-Йорк из Даркнесса ощущается как полноценное живое место, со своей историей и уникальной атмосферой. И все вышеозвученное работает как раз на то, что ты постепенно привыкаешь к этому месту, сближаешься с ним. И даже во всей этой чернухе постепенно учишься находить вот тот самый своеобразный уют. Как и сам главный герой. Что мне нравится больше всего, вся эта работа с окружением не только делает из этого места вот что-то примечательное само по себе, оно еще и заметно работает на восприятие сюжета. Один из основных его посылов заключается в том, что какой бы плохой и бессмысленной ни казалась жизнь, как бы сильна и глубока ни была тьма вокруг тебя, фигуральная или даже буквальная, у тебя всегда есть возможность найти в ней лучик света. Всегда есть шанс сделать ситуацию лучше или самостоятельно стать лучше. There's always a little light in the darkness. Didn't I tell you so, sweets? И такое окружение и все вот эти вышеозвученные приколы идеально дополняют эту мысль. Так, что-то я все про сюжет заикаюсь, то тут, то там. Надо бы поподробнее уже на эту тему. Cancerous crows have never bothered me. I call mine Fred, Joey, and Cindy. I talk to them, feed them sometimes, play with them even. They're my friends. Why would I want to cut off my friends? I don't know. Yeah, that's right. No one knows. No one understands. I don't want to talk to you anymore. Goodbye.
Вообще, история в The Darkness довольно простая. Тут нет какой-то крышесносной концепции, шокирующих вот это поворотов, какого-то глубинного смысла, который нужно отдельно разжевывать. Короче, на попадание в нашу основную рубрику оно не тянет. Ну, во всяком случае, по первым впечатлениям. Однако, по сети постоянно можно встретить рассказы людей о том, как эта история глубоко их зацепила. Я это ощущал и на себе, и очень долго не мог понять. Почему так? И в один момент до меня дошло. Сюжет The Darkness уважает меня. Уважает мое время, уважает мои мыслительные способности и так далее по списку. Например, он не кидается в тебя гигантским лором из комиксов, который только мешал бы реалистичному взрослому тону повествования. Все связанное с тьмой подается постольку-поскольку, и только когда это нужно развитию персонажей и сюжета. Или не ставит вот действующих лиц в очевидно проигрышные ситуации только для того, чтобы они героически в последний момент затащили и вышли победителями. Подобные клише здесь, если имеются, то используются очень аккуратно. Здесь вообще никогда не нарушается внутренняя логика повествования. Абсолютно все происходящее чем-то обусловлено. Все действо очень последовательно. И что мне нравится больше всего, персонажи здесь тоже не стремятся залить тебя своей вот харизмой. Они тоже прописаны как настоящие живые люди. Твой единственный сайдкик Бучер может и не закидывает тебя какими-то там шутеечками, как да почти все сайдкики из второй части, например. Зато хорошо вписан в этот мир, в сюжет, и в целом разговаривает, ну, как живой человек. Старая мафиозная гвардия, которая тебе помогает, это не стереотипичные старички, которые постоянно ноют о том, что они там не понимают, как пользоваться этими вашими компьютерами, и не сетуют на то, что Джеки худенький стал, и ему нужно покушать. Нет, здесь это просто старые пердуны, которые преследуют свои интересы. Ну, просто так уж вышло, что твои интересы с ними пересекаются. Ну, в смысле, это люди, которые в мафиозном бизнесе не первое десятилетие. Очевидно, что они, ну, конечно, способны на какую-то заботу там или дать совет, но косплеить твою бабушку или дедушку они точно не станут. Даже Дженни, девушка Джеки, может быть и... Но это не значит, что она там стереотипичная дама в беде или в целом какая-то тупая. Сейчас будет небольшой спойлер, ну то есть как спойлер, если вы начинали вторую часть или хотя бы видели ее трейлер, то ничего нового тут не будет. Но вы как бы знаете, как это работает, так что ну если вдруг, чисто на всякий вот тайминге. Так вот, вспомните вот эту сцену и как себя ведет Дженни. Она не истерит, не плачет, не кричит Джеки «я люблю тебя», чтобы нагнать какой-то дешевой драмы. Она вспоминает несколько прошлых сцен с ее участием, быстро складывает 2 и 2, понимает, что Джеки все это время пытался ее защитить, и использует последний их совместный момент, чтобы сказать Джеки одну вещь. Да, обычно в такие моменты в играх главный герой вот в последний момент превозмогает и девушку все-таки спасает. Но не здесь. Здешний сюжет не боится заставить тебя чувствовать себя, ну вот как-то неуютно, если считает это нужным. И да, сказанная фраза имеет смысл, потому что винить себя во всем произошедшем Джеки будет вплоть до самого конца. Вы вдумайтесь, одна фраза, вовремя сказанная и правильно сыгранная, может полностью поменять для вас восприятие персонажа и многих событий сюжета. Если это не показатель вот по-настоящему сильной драматургии, то я уже даже не знаю что. А ведь это далеко не единственный подобный пример. Сюжет в Даркнессе вообще отдает вот таким редким и очень приятным ощущением, что здесь все на своих местах. И говоря о действующих лицах, мой любимый пример — это то, каким показали Джеки Эстакада. Если вкратце, далеко не таким, каким ты ожидаешь увидеть главного героя подобной истории. Поначалу он вообще кажется каким-то вот аутистом. Он очень мало разговаривает с другими людьми. А когда делает это, обычно не очень хорошо подбирает слова. Более того, поначалу он скорее вот тебя отталкивает, потому что, ну знаете, человек, который всю жизнь только убивал и которому нормально жить вот в таком месте, ну лично у меня каких-то больших симпатий не вызывает. Ну и в целом, не знаю, ну просто посмотрите на него. Какие-то полосатые батины брюки, к ним толстовка, поверх всего этого кожаный плащ, сальные немытые патлы. Вали обратно на свой концерт Киша или откуда ты там вылез. А потом ты начинаешь слушать его внутренние монологи, где он говорит уже как раз очень много. По ходу сюжета больше узнаешь о его прошлом.
И понимаешь, что на самом деле получиться каким-то другим он и не мог. Сначала он 10 лет рос в приюте, где о нем толком никто не заботился, а кроме Дженни друзей у него не было. Потом его оттуда забрал дядя-мафиозник, который только изредка проявлял какую-то заботу, а все остальное время использовал его исключительно как убийцу. Он рос среди людей, для которых подобное вождение, начало перестрелки и смерть одного из своих в процессе — это, ну как бы не повод оставить повседневный разговор обо всякой бытовухе. И вот другой жизни он не знает. I had my first kiss down here. I was 15. Some hooker named Candy. She crossed her legs and broke my sunglasses. Good times. Понимаете, это для нас все происходящее — это грязь, мрак и много крови, а для него это, вторник. Притом ему самому это не особо-то и нравится. Он ни одним своим словом или делом не показывает, что получает, хоть какое-то удовольствие от всего происходящего. Он просто научился с этим жить. Находить что-то светлое и позитивное даже вот в таком существовании. И в итоге, благодаря некоторым флешбэкам и вот прочим деталям, разбросанным то тут, то там, несложно понять, что вот этот вот уход в себя — это защитный механизм, который он выработал с годами. Это позволяет ему отчуждаться от всего происходящего и сохранять какую-никакую человечность. Таким образом, даже вот эти монологи из просто стильной фишки превращаются, наверное, в самый органичный способ раскрытия главного героя. И как мне кажется, вот в этом жестко грязно-реалистичном подходе к истории прячется основная магия. Любая история — это всегда конфликт. Не всегда в прямом смысле, но я верю, что вы у меня не тупые и понимаете, о чем я. Именно в конфликте персонажи раскрываются, лучше узнают себя и всех вокруг. Конфликт — это то, зачем банально интереснее наблюдать. Даже жанр по типу повседневности строится на конфликтах. Простеньких, локальных, жизовых, но тем не менее. И я полагаю, что абсолютному большинству из нас просто банально проще проникнуться вот проблемами персонажей, если они настолько сильно похожи на реальных людей. Легче самостоятельно прочувствовать высокие ставки, когда понимаешь, что условного клишированного спасения в последний момент может и не быть. И в итоге сама задумка и история вот простые как 2 копейки, но благодаря сценарной работе, благодаря постановке и благодаря всему, о чем вот мы сейчас говорили, первый Darkness иногда вот такие сцены выдает, что ты просто сидишь и такой: нет, чуваки, я не плачу, это просто дождь. Ой, держите перебивку. Welcome to the emergency call center. For personal assistance, press 1. If you're on fire, press 2. If someone is trying to stab you, press 3. If someone is already stabbing you, press 4. If you've been stabbed and you're currently bleeding to death, press 5. If you are stabbing someone, press 6. For everything else, press 7. Thank you and have a nice day. Вы спросите, если игра местами шероховатая, но в целом интересная и качественная, то что же пошло не так? Да на самом деле ничего. Первую часть встретили позитивно, как игроки, так и пресса, она неплохо продалась, издатель даже захотел сиквел. Проблема только в том, что разработчик не захотел. The Darkness отняла у студии Starbreeze 4 года жизни, что и по современным меркам неплохой такой срок на разработку, то есть даже для AAA. А тогда это вообще казалось вечностью. В итоге они пошли к другому издателю работать над другими вещами, а вторую часть доверили великой студии Digital Extremes. Вы можете помнить их по таким хитам, как BioShock, порт на PS3, или BioShock 2, мультиплеерная часть. Вообще был мультиплеер? Или Homefront, порт на ПК. Да, к этому моменту они уже много лет ничего своего не делали. И мне сложно сказать, что над сиквелом они не старались, но получилось то, что получилось. По второй части сходу заметно, что ее делали другие люди. Теперь это обычный, полностью линейный, подпивасный шутан со способностями. Но справедливости ради, шутан неплохой. Тьма теперь по-настоящему ощущается вот мощной, только с ней одной можно зарешать столкновение без огнестрела вообще. 2 нажатиями ты теперь легко хватаешь и метаешь все подряд. Ловишь врагов и даже выбираешь, какое пафосное добивание им провести. Можно схватить дверцу машины и использовать ее как щит, а потом кинуть во врага, чтобы его располовинить. Проще говоря, никакой тактики, никаких других особенностей первой части здесь нет. Oh, hey, hiya, Jackie. Those are some nice shoes. Are those Baludis? Какие ботинки, чувак? Я просто летающая камера. I like your shoes.
Вот тут все на месте. Если вкратце, во второй части ты просто аки неубиваемый полубог, врываешься на поле боя, чтобы раскидать врагов, ну вообще всем подряд, чем только можешь. И раскидывать-то реально весело. Другой вопрос, что и во всем остальном она также стала намного примитивнее. Грязный, мрачный, реалистичный визуальный стиль сменился на мультяшный цел-шейдинг, в котором даже подпольные бандюганские бордели вписываются в подростковый возрастной рейтинг. Участвующих лиц теперь вагон и маленькая тележка, специально чтобы зацепить вообще все возможные клише и стереотипы. А сюжет из вполне себе масштабных, но приземленных бандитских разборок превратился в эпичнейшие перестрелки на полгорода в стиле Call of Duty, и там еще взрывы, а потом все это скатывается в противостояние каких-то полубогов со способностями. И да, потрясающая, невероятно душевная концовка оригинала, которая была в какой-то степени открытой, но в целом действительно давала тебе ощущение завершенности, была наглухо слита в унитаз. И теперь Джеки по второму кругу проходит через все то же самое. От чего лично у меня вот уже по-настоящему сильно бомбит. Хотя тут еще большой вопрос, а проходит ли через это все Джеки? Потому что в сиквеле он стал, таким же максимально типичным главным героем любой подобной истории. Теперь это довольно плоский, клишированный Strong Silent Type красавчик, со всегда идеально уложенной шевелюрой, который сыпет пафосными ванлайнерами в геймплее, а в монологах вещает пацанскими цитатками. Короче, скука смертная. А еще он теперь озвучен другим актером, и мне, прям сложно поверить, что это один и тот же человек. I've heard people complain that life is unpredictable. Well, I never had a life that was predictable. She tried to tell me, Jackie, either you control your fears or they'll control you. And I tried to control them, believe me. Paulie can have my possessions, my life, anything I own. Anything except you. Anything! You motherfuckers are gonna pay! Hey, Jeff! Вот сейчас не поймите меня неправильно. Вторая часть неплоха сама по себе. У нее даже есть свои сильные моменты, вроде вот этой линии с лечебницей. И в целом это очень приятный, ненапряжный шутан. Но моя личная проблема с ним в том, что вот на контрасте с оригиналом это просто еще один подобный шутан. Еще один подпивасный шутерный геймплей со способностями. С еще одним комплектом клишированных карикатурных персонажей. Еще одним мультяшным цел-шейдинговым стилем и еще одним ненужным кооперативом. Если вас не отвращает подобное описание, то я даже советую обратить внимание. Вечерочек-другой проведете с удовольствием. Более того, по иронии, ее подход даже ближе к изначальному комиксу. Но после первой части лично мне очень сложно воспринимать ее всерьез. Что же касается оригинала, да, шутерной частью проникнуться сегодня, может быть тяжко. Да, она устарела, и даже постановочные моменты работают, не так хорошо, как по задумке явно должны. Да, временами даже моя, привыкшая к суровым геймерским будням жопа, отказывалась понимать, чего конкретно от нее хотят, и приходилось при помощи гугла забороть проблему. И да, играть в 720p в 2022 году не очень приятно, не знаю, лично мне прям нужно было привыкнуть. А поставить разрешение выше не получится, потому что тогда картинка будет выглядеть вот так. Хотя спасибо эмулятору, 60 FPS приятно щекочет user experience. Я все это к тому, что да, у нее хватает проблем, как и у многих старых игр, которым больше 10 лет. Но The Darkness — это тот случай, когда про все эти проблемы слишком легко забыть. Когда в масштабе всего, что она предлагает, они становятся, какими-то слишком незначительными. Потому что, как бы пошло это ни звучало, так больше не делают. The Darkness — это игра тяжелой судьбы. И не только потому, что ее куда-то там недопортировали или сиквел какой-то не такой, а потому что сейчас, даже при всех достоинствах, про нее, по сути, забыли. Но я уверен, что те, кто смог или сможет даже сейчас ее пройти, проникнуться ею и оценить все вложенные усилия, не забудут ее никогда. It's good having you here. It's kind of calming. Ну а ты, я надеюсь, не забудешь подписаться. Ну просто раз уж ролик тобой досмотрен аж до сюда, то почему бы и нет. У нас тут такого контента много, разной степени замудренности и хронометража. Так что присоединяйся, у нас классно. Еще лучше только в телеграм-канале или на дискорд-сервере. Но самый топ среди людей, которые поддерживают канал на Бусти, что позволяет мне периодически надолго уходить в офлайн, а потом выдавать какие-нибудь сложные большие штуки, зачастую даже без рекламы. Так что отдельная
благодарность Максиму Бажину, лазерному танку Ордосов, Казбеку, Артуру Зайцеву, Вичкумбру, Салафиру, Сенбонзакура, Потейтес Потейта, Ларгару, Кешу Попугаю, Келпи, Амкастс, Финейгу, Доктору Экману, Дотеру 2010, Диону Знакову, Догеру, Архону 42, Элиан Механику и прочим замечательным людям под никами, которые вы вот видите или видели какое-то время слева. Возможно, скоро, кстати, будем писать для вас эксклюзивные подкастики. Вот так вот, да, так что... Ну, там пока не факт, конечно, но в любом случае, как бы, подписывайтесь, не теряйтесь. Ну и это самое, по ночным городам не гуляйте, наверное. Я не знаю, какую мораль всему этому подвести, да и все равно до сюда хрена лысого кто досматривает, так что, скажу вам, здоровьица, удачи и еще увидимся. Вот так вот, да, лаконичненько.